Американец не прошел. Во! Два удара, не понял. Тайсон, что ли, выше? Бои без правил, дорогие друзья. Вот это. Не, давайте-ка, я не понял, что здесь произошло? Удар, эй. Борьба что? Это борьба, он забыл, что ли, где-то. Повтор, ну-ка повторим. Эй, ты что, говорит, судья? А ну-ка тренер хоть как реагирует? Эй, ты, говорит, иди нафиг отсюда, ты здесь останешься левошаг, говорит, я тебя не заберу с собой. Это такие вещи. Иди, говорит, быстро извинись. Давай, дорогие, повтор. Это